Посмотрим, что стучит, что гремит, что заходит. Стучит. Стучит к вам некий мужчина, молодой мужчина, в движении мужчина, возможно, с дороги мужчина, который очень долгое время был на расстоянии, либо же где-то в отъезде находился, спешит к вам со счастьем, хочет сделать вас счастливым человеком, хочет наполнить вас любовью, гремит. Человек, который искал к вам ключики, для которого вы судьбоносный шанс, для которого вы не просто так человек с улицы, для которого вы судьбоносный человек, и человек изучал вас, человек искал, как вам хорошо и лучше подобраться, подойти, чтобы не отпугнуть. И что заходит к вам то, что действительно вас хотят наполнить любовью, счастьем, дать вам, возможно, новые отношения, либо какое-то предложение, но вы будете думать, быть или не быть. Вот в чем вопрос.